И всем хорошего FPS, с вами Роман Геймс. Сегодня мы будем снимать опять Clash of Clans. Ой, Clash Royale. 2. Вот, ребят, вот мой клан. Можете зайти. Клан нормальный. Добывали 10-й сундук, как видите. Актив постоянный. Так, откроем сундучки. Так. Ну, пойдем. Сначала откроем сундук. Да, я сливался на 7-ю арену. Как бы это странно не было. Сейчас мы попробуем набить, 10 коронок. Так. Чувак. У тебя гончие, это абрикос. Давайте вот так пойдем. Сейчас просто тусим так. Все, да, выебывались. Все, можно дальше продолжать нашу атаку. Что за баг? Вот это фейл, ёпты. Ну все, ребят, это изи, мне кажется, будет сейчас. Ребят, просто изи. И мне куда деться? Я уже в пустоту кинул. Круто. Удачи. Спасибо. Ребят, это изи было. Абрикоска играть. Так. Так, что одно из печков? Неохота. Так, уже 3 есть, ребят. Так, ребят. Это у нас Рико. Давай. Накапливайся. Оп, все эмоции туда. Макс, вот это тратьте. Ведь вы не сука, заебали гандоны. Пидобилы, ёбаные. Чувак. Ёлки-палки. Вот это палки. Палки-балки. 2 вальки, ёпты. Тварь 5-го, сука. Блин, чё в этом бою нам не подфортить? Да ты даун. Давай, Тунгром, давай, конь. Лаги. Мега-рыцарь! Ёб твою мать! Все, ребят, нам пизда, это мега-рыцарь. Ребят, это мега-рыцарь. Это вам не шуточки. Ёб твою мать. Ебать. Ребят, просто и как против такого игрока играть? Как-то не изи. Don't easy. Спамер наш ёбаный. Заебал. Ребят, мне недавно пламенный тоже выпал. Начнем атаку. Ты меня заебал уже с мега-рыцарем этим. Мега-додик. Я ракету в пустоту кинул. И пустота. Пустота. И я его подтянул. Давай.
Давай. У нас появились небольшие, но шансы. Да. Да. Ребята. Тащим. Тащим. Дефай. Чуй. Чувак, просто жопа. 4-3. Да, тащим. Мы это сделали. Да. Ребята. Изи просто. Я должен просрём. Ребята, я радуюсь. Это бой. Это угадненько. Я даже своим братюленькам это... Так, мага, поднимите. Быстро. Так, мини-алео. Так, что у тебя есть? Нормальненькая колода. Они не дефают это. Ух, как вовремя просто. Первая атака изи. Пусть будет так. Угу. Понятно. Чувак, дефай. Мне нечем. Сейчас я сюда Вальку могу это слегка опустить. Ну и то тебе помочь. Так. Так, маг, это хорошо, что ты увлекся. Изи просто. Нубики нам попались опять. Давай, гром. Давай. Да! Грома уже нету, он тащил. Ребят, чую, это будет изи. Да, чую. Давай. Они, походу, смысла уже не чуют, да. Все, ребята, изи. Опаньки. Ну, ребят, такой бой. Ребят, кстати, я вам забыл сказать, как вот недавно, играю я спокойненько, поднимаюсь опять на 8-ю арену, и тут мне еще вообще не сливаю Тим там пишет что себе не пишет, он показывает. Так, зараз. Чуть-чуть. Пил. Минус. И, в общем, я вам не рассказал. И там ситуация такая была. В общем, мы с ним целый бой просидели. И ничего. Потом мы еще в чате болтали с ним. В общем, тоже прикольненько. Опять интернет лаги. Просто. 3 боя без лагов. Отойди, шар. What the fuck? Ёбаная пепка. Дефай, чувак, мне нечем. Ну, пока что. Отойди, демон. Сгинь. Ура. Так. Ну, вот сюда. Ну, зачем ты туда? Ну, может, это правильно.
Заебали мушки. Зараза опять. Подойдем вот с этой стороны, вот так. Вот так, вот так. Давай. Дефай, давай, чувак. О, скелет. Изи тащер, скелет. Ребят, ну там... Ну зачем? Мы с одной базой остались, а вы... Та-та-тан, та-та-тан, та-та-тан-тан. Та-та-тан, та-та-тан-тан-тан. Давайте, тащите. Давай, пускай уже. Ну, ребят, ну не подфартило здесь, ну ничего. Сейчас я должен просто затащить один бой. Если это так. Так. Ну, хотя бы на одну звезду я должна отряснуть. И открытие сундучков. Конечно же. Павлуша, ты что творишь? Валька. Поньку дефаем. Оп. А, ничего себе. Уяси. Опять. Заебали. Дауны ёбаные. Иди, не. Ёп, заебал. Гори в аду, сука. Та-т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 а. Папа-пара, папа-пара, папа-папа. Папа-пара-пара-па, папа-пара-пара-па. Изи тащер. Ёб твою мать, я ступил, я лох. Та-та-та-та-та-та, я нубик, та-та-та. Чувак просто все отдефал. Вот чуваку респект. Если он будет меня смотреть, это и просто суперсел, ты красава. Я тебе говорю сразу. Вот зараза. Оп, сюда, обосрался, да. Пу-пу, зараза. Ёб твою мать, ни ему, ни мне дефать. Хуй, сука. Ёб, ну все, я чуй. Дон дефай. Просто я сейчас пойду в атаку. Ёб твою мать. Лаги, ребят, просто. Заебали лаги. Господи, задолбали лаги. Телефон. Просто, блядь, и эта херня сейчас нам разобьет всю базу. Мы проебали. Как, ребята, просто. Ебать, ёбаные лаги. Просто пиздец. Ну, все равно мы набили. И сейчас мы откроем. Будет ли шанс на Легу? Уже не будет. Вот эпик не гарантирован. А я одна Легу еще, главное. Теперь я могу прокачать вот этого чувачка, чтобы поставить его за место Вальки. Я поставил? Нет. Найн. Хок 6-го, вместо Вальки 5-го. Тащер, ты куда? Ну вот на этом наше видео подошло к концу. Кому понравилось видео, ставьте лайки. Ну и всем пока.